Я без пальца, ну, никак просто не смогу выжить, да. Да, действительно, он же программист. Если вы его пальца лишите, вы его лишите хлеба. Да, Но это у вас же есть хоть что-то святое, правда? Сжальтесь, пожалуйста. Возьмите лучше глаз. Да, просто глаз. Глаз? Зачем глаз-то? Зачем? Сетчаткой глаза телефон тоже можно разблокировать. Илона, можешь просто помолчать? В смысле помолчать? Если бы не я, ты бы уже вообще тут без пальца сидел, пират одноглазый. Слышь, а ты кем ему приходишься? Я? Ну? Я ему самый близкий родной человечек. Я любящая и заботливая жена, понятно? Жена? Ну, прикинь. А я-то думал. Тоже иногда так кажется, что... Пароль говори, что? Таня, скажи ему пароль. Слушайте, я забыл уже пароль. Просто тут с этой стороны нож, с этой стороны ты. Я уже не знаю,